У зверей есть душа, только звериная. Я ее понимаю, потому что я тоже зверь. Я вырос и уехал в большой город. В этом городе я был совсем один. У меня были только мои стихи. И я искал ту, единственную. Если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Значит, он хочет, чтобы они были. Значит, он называет эти плевотки жемчужины. Ей не понравились мои стихи, и она улетела. Был сильный ветер, и он унес меня. Thank you.
Она была прекрасна. Она любила мои стихи. Она была прекрасна. Но ее у меня отобрали. Мне казалось, что я умер. Без любви я не мог писать. Слова превращались в камни. Я снова полюбил. Я писал ей стихи, но она сказала: «Опять про любовь». И ушла. А больше я не мог любить. Мне вчера приснилось, что я медведь. На льдине посреди реки. Река уносит меня. Я ничего не могу поделать.